Друзья, всем привет! В сегодняшнем видео я хочу рассказать о том, как я мою подкапотное пространство своего автомобиля. На самом деле люди делятся на три типа. Первый тип — это который никогда не моет подкапотку. Второй тип — это который моет, но закрывает всякие там генераторы, аккумуляторы и так далее. И третий тип — это я, который берет керхер и просто начинает его мыть. На самом деле за 5 лет, что я этим занимаюсь, никогда и никакой проблемы у меня не было. Для мытья подкапотки, если она у вас находится вот в таком же ужасном состоянии, как и у меня, а не мыл я ее всего лишь там полгода, в зимний период, вам понадобится, помимо мойки самообслуживания, еще вот такое средство. Это очиститель двигателя. На самом деле бывает два вида очистителя. Это вот такой, как у меня. Честно вам скажу, мерзкий очиститель. Не советую вам его покупать. И пенный. Вот он как раз справляется со своей задачей на ура. Первым, что мы сейчас будем делать, это ставим просто 10 рублей вот в это оборудование. Выбираем просто ополаскивание. И начинаем мыть. Просто смачиваем водой. Вот увидим, двигатель я не остужал. И по сути, кроме пара, никаких проблем быть не может и не будет. После чего я беру обычный очиститель, немножко его сбалтываю и начинаю наносить на грязные участки двигателя. Все, закончилось средство. На самом деле его можно и выкинуть. Мерзкое, средство. После этого уже мы закидываем еще 10 рублей в аппарат. И выбираем уже активную химию. Это как раз основная фаза мойки на самом деле. Вот эта химия, я вам скажу, смывает грязь на ура. Правда, вот видим, не сразу начинает она работать. Химии уливаем все, тоже не боимся, ничего с вашим мотором не будет. После того, как мы полили двигатель активной химией, необходимо выждать пару минут. Вот я уже выждал это время, и у меня двигатель находится уже в достаточно неплохом состоянии. Мне нравится. Сейчас необходимо будет просто полить его обычной водой, и он будет у вас практически как сновья. После того, как я его полностью помою, мы попробуем завести автомобиль, и вы увидите, что никаких проблем с двигателем не будет. Все, смотрите. Вот теперь на следующий, так сказать, этап мойки нам будет необходимо засунуть 20 рублей. Засовываем 20 рублей, выбираем ополаскивание. Ополаскиваем и начинаем смывать. Вот и закончилась наша мойка подкапотного пространства. Результат, как мы видим, налицо. Оно находится просто в идеальнейшем состоянии, но есть, конечно, кое-какие замечания у меня. На эту мойку я истратил всего лишь 40 рублей. На эти деньги вы даже хорошего мороженого все не купите, но сделайте приятное своему автомобилю. А теперь давайте сделаем первый запуск машины. И вы убедитесь, что никаких проблем, в принципе, у меня не будет. Смотрите. Обороты у меня не прыгают. Соответственно, никаких проблем с запуском двигателя не произошло. На этом, друзья, я хотел бы завершить свое видео. Мойте двигатели, и пускай ваши ласточки будут всегда чистыми. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч.